Иван в 17 лет мог быка кулаком завалить. Были в свое время богатыри в деревнях. Родители им гордились, девки все засматривались. А Ивану было интересно другое. Он в артисты хотел. Да, цирков было не так и много, но те, кто хоть раз цирк видел, тот никогда его не забывал. Ивану посчастливилось. Когда ему было 13, приезжала тетка, сестра матери из другого города. Она брала его на каникулы и водила в цирк. Иван тогда под таким впечатлением был, что долго отойти не мог. С того момента он начал готовиться. Занятия спортом заняли его все свободное время. Он был по-настоящему силен и самоуверен. Иван видел, какие мускулы у тех акробатов. Понимал, что ему до них еще далеко. С утра до вечера он тренировался. Иван писал письма тетке, одно за другим. Он уговаривал ее, просто умолял, чтобы она разрешила приехать, попробовать. Вдруг получится. И тетка сдалась. Отец и мать, вытирая слезы, провожали его в путь. Чтобы Ивану хватило на дорогу, чтобы деньги первое время были, и чтобы к тетке не с пустыми руками, им пришлось продать годовалого бычка. Но они не жалели. Сын у них был единственный, для него ничего не жалко было. Как ни странно, Ивана сразу взяли. Причем не в училище, он туда потом поступил, а в сам цирк. Как только приехал, сразу пошел туда. Увидел, как во дворе циркачи с гирями балуются. Стоял, любовался. Так-то он давно уже умел. Но не подходить же к ним. Один из мужчин заметил его. «Эй, парень, чего стоишь, хочешь попробовать?» Иван кивнул и рванул к ним. Он снял рубашку, мужчины переглянулись. Мышцы Ивана впечатляли. А когда Иван, как мандаринки, стал подбрасывать гири, ловить и с легкостью перекладывать из руки в руку, то они позвали старшего. Тот долго наблюдал за парнем. Потенциал огромный, только техника никакая. Потом подошел к Ивану. «Не хочешь попробовать поработать у нас?» «Не хочешь?» Да Иван мечтал об этом. А Ивану даже зарплату пообещали. Хотя он и так бы согласился. И с этого момента началась у Ивана другая жизнь. Постоянные тренировки, обучение, диеты. Иван ловил каждое слово своих наставников. Он был как губка. Циркачам Иван нравился. Такой потенциал в нем, столько силы и желания научиться управлять этой силой, что уже через 2 месяца Ивана выпустили в номер. Номер был небольшой. Даже не самостоятельный, а эпизод из большого номера силачей. Иван должен был пронести по кругу несколько девушек-гимнасток. Ну, то есть он должен был нести что-то вроде щита, а девушки на нем показывали разные гимнастические фигуры. В обязанности парня входило не только проявлять силу, но и держать щит так, чтобы девушкам было удобно. Не наклонять, чувствовать их движения. Иван справился с блеском. Уже потом, после выступления, стало страшно. Столько людей на него смотрело. А если бы он сделал что-то не так? Опытные циркачи успокаивали его. Говорили, что это всего лишь мандраж от волнения. Со временем все пройдет. Иван старался. И очень скоро ему предложили самостоятельный номер. Вот это была настоящая удача. Иногда люди на подхвате годами. Им никак не удается выйти на сцену. А вот Ивану подфартило. Готовился он день и ночь. Номер украшали 2 девушки. Они помогали где-то Ивану, где-то просто поддерживали танцем. И скоро Ивана стали узнавать на улице. Сезон закончился, и Ивану дали отпуск. Он решил съездить в деревню к родителям. Он отправлял им деньги, но за 4 года ни разу не был. Он не стал предупреждать о своем приезде. Он подкатил на такси, что тогда было редкостью. Машина битком подарками была забита. «Ой, отец, такси к нам, кто бы это мог быть?» А уже в следующую минуту мама бежала на улицу с криком «Сыночек!». Иван был дома месяц. Заскучал он раньше, но родителей обидеть не хотел. Помог отцу крышу в хлеве перестелить, огород перепахал. Тело соскучилось по простой деревенской работе. Он с удовольствием делал все домашние дела. Вечерами он гулял по деревне.
Уже у многих телевизоры были, поэтому знали в деревне, что Иван – личность знаменитая. Как-то вечером сидел он у реки, камушки бросал в воду. «Иван, привет!» Он обернулся. Недалеко от него стояла молоденькая девушка и улыбалась. Он не сразу ее узнал. Только присмотрелся и даже брови приподнял от удивления. Это была соседская девочка Саша. Когда он уезжал, ей было 14. Она была нескладным, тощим, прыщавым подростком. А сейчас перед ней стояла молодая красавица. И самое удивительное, откуда что взялось. Формы, глаза, губы, непонятно. «Сашка? Не может быть. Ты ли это?» «Я, конечно, а кто же еще? Сашка села рядом с ним. До того, как Иван уехал, она была главным зрителем и ценителем его занятий. Сашка была соседкой, и Сашка была другом. Иван никогда не смотрел на нее как на представительницу женского пола. Они проболтали до самой темноты. Иван проводил Сашку, а у калитки не выдержал и поцеловал. Сашка огрела его и припустила домой. Иван не спал. Теперь его пребывание здесь становилось очень интересным. Но через неделю нужно ехать. Иван понимал, что в деревне такие интрижки не пройдут. Он не хотел обидеть Сашку, поэтому был уверен, что далеко не зайдет. Они гуляли всю последнюю неделю отпуска Ивана. Он сдержал слово. Дальше поцелуев дело не зашло. Иван уезжал, а Сашка плакала, сидя дома. Она даже не пришла его проводить. Иван сам пришел, сел, обнял ее. «Ну что ты ревешь? Я же ненадолго совсем уезжаю. Я же приеду через год». «Ага, а весь этот год вокруг тебя красавицы крутиться будут. Нарядные, накрашенные». Иван помолчал. Что ни скажи он сейчас, все она в штыки воспримет. Поэтому обнял ее еще раз и быстро вышел. Год пролетел незаметно. Иван стал настоящей знаменитостью. Ему сделали предложение перейти в столичный цирк. Да, о таком он даже мечтать не смел. Вернее, мечтать-то мечтал, но дальше витаний в облаках не думал, что выйдет. Перед тем, как переезжать, Иван снова навестил родителей. Вечером посидели, Иван накинул куртку и пошел к реке. Он был уверен, что Сашка знает о его приезде, поэтому обязательно придет. Не прошло и получаса, как он услышал легкие шаги. Обернулся. Так и есть Сашка. Иван ее рассмотрел. Стало еще лучше и еще краше. «Ну, что остановилась? Или жениха себе другого нашла?» Сашка бросилась к нему в объятия. В этот отпуск они не расставались. Свадьбу играть было некогда, поэтому Иван сказал, что как только устроится, так Сашка сразу к нему приедет. Он письмо с адресом и денег пришлет. Иван приехал, ему сразу дали небольшую квартирку. Через неделю он написал письмо Саше. Адрес и денег ей на дорогу отправил. А сам стал готовиться к представлению. Да, в этом цирке все было по-другому. Не сожрёшь ты, сожрут тебя. Первое время Иван осматривался, а потом понял, что равных ему нет. Поэтому опасаться нечего. Но такая позиция пришлась по душе не всем. Правда, Иван об этом даже не догадывался. Как-то вечером после репетиции, когда Иван переодевался, к нему подошла девушка. Он не сразу узнал ее без боевой раскраски. Это была ведущая акробатка и воздушная гимнастка. Она предложила Ивану сделать совместный номер. Ивана заинтересовало ее предложение. Они пошли прогуляться, вечер был теплый, а заодно и поговорить. Ване было интересно, как Алла хочет сочетать силача и воздушную гимнастику. Она увлеченно рассказывала, размахивала руками, забегала вперед, что-то показывала. Иван понимал, что да, номер получится красивый. Но при чем здесь сила? С такой ролью справится самый любой мужчина. Алла поняла, что он ее раскусил, и тогда просто сказала: «Пойдем ко мне, ты мне очень нравишься». Домой Иван возвращался под утро. Еще только зайдя во двор, он увидел одинокую фигуру девушки, которая, съежившись, сидела на лавочке. Иван прибавил шагу. Так и есть, это Сашка. «Сашка, ты давно здесь?» «Со вчерашнего утра.
Сашка замерзла, а глаза были заплаканные. «Ну прости, телеграмму я не получал, в цирке пропадаю. Я сюрприз хотела сделать. Получилось у тебя». Они поднялись в квартиру. Иван сразу поставил чайник, а Саша начала доставать гостинцы. Иван украдкой посматривал за ней. Красивая, родная. Но она как-то нелепо смотрелась в этой квартире. А после сегодняшней ночи и в его жизни. Алла. Она такая современная, москвичка. Алла – это женщина его мечты. Но не мог же он Сашку обратно отправить. Со свадьбой Иван не торопился. А Сашка старалась первая не заводить об этом разговор. Мужчина ведь главный. Алла все больше места занимала в жизни Ивана. Он часто не приходил домой ночевать. Все бы так и шло, но тут приехали родители Саши. Они приехали, чтобы поздравить молодых, но кольца на руке у дочери не видели. Иван оправдывался как мог. Работы много, они как раз собирались. Но родители не уехали до тех пор, пока Саша и Иван не расписались. У Ивана, если честно, были уже совсем другие планы. Пришлось рассказать Алле все с самого начала. Алла вроде как поняла его, но обиделась. Уже неделю Ивану пришлось дома ночевать. Алла дула губы и не пускала его к себе. Иван злился, а его раздражала Саша со своими вечными блинчиками и сырниками. Однажды он не выдержал и закричал на нее: «Ты глупая деревенская баба! Я тебе 100 раз объяснял, у меня диета. Мне нельзя вот это все. Я же давал тебе список, что можно готовить. Ну почему ты такая?» Он хлопнул дверью и вышел на улицу. Сашка немного посидела и стала собирать вещи. Совсем не такой ее Иван здесь. Совсем не такой. Она даже не успела сказать ему самого главного, что ждет от него ребенка. Но теперь она думала, что ребенок его совсем даже не обрадует. Она подхватила чемодан, взяла немного денег из шкатулки и решила ехать на вокзал. Нет ей здесь места. Иван долго бродил по темным улочкам, но все же пошел домой. Надо извиниться, как-то некрасиво поступил. Пришел домой. Везде было тихо. Решил, что Саша уже спит. Решил, что не будет беспокоить. Лег в большой комнате. А утром проснулся. Не слышно, чтобы жена на кухне возилась. Зашел никого. Прошел в комнату, и там пусто. Иван понял, что Саша поехала домой. Сначала он дернулся, чтобы догнать ее, но потом понял, что ни к чему это. Так даже лучше. Саша брела по улице. Она здесь ни разу не была. Заблудилась, так она и знала. И спросить не у кого. Ночь на улице. Ни души. Вдруг она услышала, что приближается машина. Вот, она остановит и попросит, чтобы ее подвезли к вокзалу. Саша бросила наперерез с поднятой рукой. Удар и темнота. Из машины вышел мужчина, а потом и женщина. Мужчина был бледен. «Марина, что делать?» Что, грузи ее на сиденье, потом разберемся. Нужно скорее уезжать отсюда». Мужчина послушно подхватил девушку на руках, а женщина взяла чемодан. Они загрузили все в машину и поехали к дому. Девушка сзади застонала. «Ну, хоть жива, и это хорошо». Сашка проснулась. Незнакомый дом, незнакомые люди. «Вы хорошо себя чувствуете?» «Хорошо. Только голова немного болит». «Ну ничего, это пройдет, скоро все заживет. «А вы кто?» «Мы твои друзья». Натянуто улыбались женщина и мужчина. «А как тебя зовут?» «Меня? Я не помню». Марина оглянулась на мужа. «Вот это поворот. Может не только от наказания уйти, но и выгоду поиметь. Ведь они давно искали кого-нибудь, кто будет готовить и убираться в их доме. Дом большой, Марине одной не справится. Тем более, что она целыми днями в своем театре. Она дала девушке попить. «Отдыхай, потом все вспомнишь». Саша закрыла глаза, а Марина вышла. «Смотри, как все хорошо складывается. Девушка, похоже, деревенская, не помнит ничего. Скажем, что у нас горничная работала, а потом упала с лестницы». Муж задумчиво покачал головой. «Ой, не знаю, любишь ты эти аферы, Марин.
Но жену он послушался. А уже через неделю Саша убиралась и весело напевала. Девушка была быстрая, легкая, честная. Прошло всего 2 месяца, а Марина уже не понимала, как они дальше без нее жили. В один из дней Саша потянулась, чтобы вытереть пыль, и Марина заметила ее животик. «Даша?» Они назвали ее Дашей, потому что Саша не помнила своего имени. Девушка обернулась. «Даша, а ты что, беременна?» Девушка закивала головой. «А почему ты нам не говорила?» Девушка искренне удивилась. «Не говорила. А я думала, что говорила тогда, еще до падения». Тогда смутилась Марина. «Может, и говорила, может, это я забыла». В голове у Марины зрел новый план. Она уже поняла, что девушку никто не ищет. Ни по телевизору, ни в сводках, нигде не искали похожую. Ну и как ее искать могли, если в паспорте стоял адрес какой-то тьму таракани? Марина знала, что ее муж не поддержит, но надеялась его уговорить. Она здоровая, крепкая. На ней не было никаких синяков, значит, отец ребенка тоже адекватный. Значит, и ребеночек будет здоровым. Коль, мне 38. И ты же понимаешь, шансов родить у нас почти нет. Марина почти плакала. Она так хотела ребеночка, но раньше карьера была важнее, а теперь у них не получалось. И как сказал доктор, шансы тают с каждым годом. «Марин, ну как ты себе это представляешь?» «Обычно. Мы ее усыпим после того, как она оклемается, и подбросим туда, где она жила. У нас есть паспорт, там ее прописка. Ничего сложного». «И что, она тут же забудет про своего ребенка? «Да какая разница? Она на улице никогда не была, а значит, дом наш не найдет. Даже если сильно захочет. Да и кто ей поверит? Тут помню, тут не помню». Коля очень хотел детей, но не таким способом. «Коль, ты подумай, что она может дать ребенку? Жизнь захудалой деревеньки? Отец ребенка, скорее всего, бросил ее. А что можем дать ребенку мы? Ты пойми, мы совершаем доброе дело». Коля думал и, наконец, решился. Они дадут ребенку образование, они будут его любить. А спустя несколько месяцев на свет появилась прекрасная девочка. Ее сразу унесли от Саши. Девушке было так плохо, что было уже все равно. Через 3 дня, когда Саша достаточно оклемалась, пришел их знакомый доктор. Сделал Саше укол, Коля погрузил ее в машину, доктор сел рядом, и они уехали. Марина осталась дома с малышкой. Ей было так приятно хлопотать над ней. А Иван блистал. Саши не было уже почти год. А Алла, вот она была рядом. Такая красивая, такая гибкая, такая знаменитая. У них все отлично складывалось. Главное, что им вместе было весело. Все бы ничего, но вчера они немного перебрали. Ладно, Иван, а Алле сегодня под куполом летать. Но Алла сказала, что чувствует себя отлично. Все хорошо. Был ее номер. Иван старался не смотреть. У него сердце замирало, когда она летела с высоты купола цирка. Поэтому он пошел готовиться к своему номеру. Не прошло и минуты с начала номера, как зал ахнул и наступила тишина. Иван бросился на арену. Алла лежала, распластавшись на арене. Врачи, носилки. Алла была жива, но доктора сказали, что не то что летать. Она ходить больше никогда не будет. Алла сразу сказала ему, чтобы он никогда к ней не подходил. Вскоре приехали ее родители. Увезли Аллу на родину, проклиная цирк и всех, кто в нем работал. Алла всегда все забывала. Вот и в этот день она забыла зацепить страховку. Иван быстро загрустил. Саша уехала, Аллы не было. От родителей недавно письмо пришло, что Саша только в деревню вернулась. Не в своем уме, говорят. Ничего не помнит и все про какого-то ребенка твердит. Ей никто не верит, говорят, что это Иван ее до такого состояния довел. Отец Саши грозился убить его, так что Ивану пока приезжать не нужно. Иван сразу написал, что Саша уехала от него год назад, и где она была все это время, он не знает. Иван не знал голода в женском внимании. Еще лет 10 он купался во внимании и славе. А потом он в тот день много выпил.
Заспорил с молодым силачом, который только пришел в цирк. Кто из них больше веса поднять сможет? Выступление было последним в этом году, поэтому труппа гуляла вся. Тут же сделали импровизированную сцену, болельщики разделились на 2 группы. Они подходили по 3-му разу. Иван чувствовал, что смертельно устал. Но упасть в грязь лицом перед молокососом не мог. Он рванул, а в глазах потемнело, спину и живот пронзила адская боль. 2 месяца в больнице. Оттуда Иван вышел с дубинкой. Он с трудом передвигал ноги. Еще год он продержался в столице. Деньги подходили к концу. Нужно было что-то делать. А что делать? Возвращаться домой. Он шел по деревне и не узнавал ее. Все дома современные, все люди незнакомые. Кто-то узнавал его, здоровался и провожал взглядом, а кто-то узнавал только потому, что видел по телевизору. Иван зашел домой. Мать сидела у стола, отец что-то делал около печки. «Сынок». Иван заплакал. Никогда он не думал, что придется вот так домой вернуться. Первое время он совсем не выходил из дома. Потом он пошел в контору просить посильную работу. У него была инвалидность, была пенсия, но дома сидеть не было сил. Директор развел руками. Деревня загибается, и работы нет. Иван стал потихоньку в лес ходить. Грибы и ягоды на продажу возить. Вчера издалека видел Сашу. Она его не узнала. Поздоровалась и прошла мимо. А у него как будто душа перевернулась. Какой же он дурак. Такую девушку упустил. А ведь они женаты. Ивана как будто осенило. Вечером он видел, как Сашка к речке подходила. Он пошел следом. Саша сидела на камне и смотрела на воду. Иван присел рядом, молча бросая камушки. «Надолго к нам?» Иван посмотрел на нее с удивлением. «Насовсем». «А что так? Или больше городским красавицам не нравишься такой?» И тут Иван понял, что Саша все вспомнила. «И давно ты все вспомнила?» «Недавно, когда утром себя увидела. Почему тебя вылечили? Лучше бы ты умер». Саша встала и хотела уйти. «Саша, стой! Дай мне сказать». Саша снова сел. Он не знал, что сказать, но не хотел, чтобы Саша уходила. «Саш, я знаю, что прощения мне нет. Это правильно. Какой я человек? Никакой. Слава голову вскружила. Деньги большие ума не добавили. Жизнь меня наказала. Алла, из-за которой тогда она погибла. Разбилась на моих глазах. Сам теперь инвалид. Жена на меня смотрит с отвращением. Ты думаешь, это недостаточное наказание?» Саша молчала. «Ты знаешь, что у меня не осталось ни отца, ни матери. Они так переживали за меня, что просто сгорели. Ты знаешь, что у меня нет ребенка, которого я родила, и даже не знаю, где его искать. Ты знаешь, что все считают меня умалишённой и не верят, что я вообще рожала. Ты не знаешь, а мне за что такие наказания? Я в чем провинилась? В том, что полюбила тебя, и в том, что доверилась?» Саша ушла, а Иван остался сидеть на берегу. Нет ему теперь жизни, не нужен никому. Каждый вечер он приходил на берег реки и ждал. Он сам не знал, чего ждет, просто сидел и смотрел на воду. В один из таких вечеров к нему пришла Саша. «Хватит мерзнуть, пошли домой». Она взяла его за руку и повела к себе домой. Иван понял, что можно быть счастливым и без денег, не в столице, а в глухой деревне. Лишь бы рядом кто-то был. Первым ушел отец. Ивану было уже 50. Через полгода ушла, сгорела от тоски и мать. А когда ему было 65, и Саша его бросила, простудилась, долго болела, так и оклематься не смогла. Иван сидел у постели. «Сашенька, девочка моя, пожалуйста, пожалуйста, не уходи. Как же я жить-то без тебя буду? Не нужно мне ничего без тебя. Ты давай, вставай. Я и печку сам истоплю. Я хочешь, я блинов тебе нажарю. Саша, хочешь блинов с вареньем?» Саша смотрела на него, а по ее щекам текли слезы. Одна, вторая. Иван вскочил, посеменил к плите, а потом к букету, схватил муку, кастрюльку.
Сейчас, родная, сейчас я вкусных блинов испеку. А ты покушаешь и сразу на поправку пойдёшь. Он сыпал муку мимо кастрюли. Подбирал, снова сыпал, налил молока, потом сахара. Вот, я уже почти тесто сделал. Ты только подожди немного. Я быстро, слышишь, Сашенька, слышишь? Иван подошел к кровати. Глаза женщины неподвижно смотрели в одну сторону. Иван провел ладонью по ее лицу, чтобы закрыть веки, и упал на нее. Закричал и заплакал. После похорон Иван, если и выходил из дома, то только до кладбища дойти или до магазина. Ни с кем не общался, никого видеть не хотел. Просто тихо дома ждал смерти. Он боялся, что долго ждать не придется, что Сашенька скоро его заберет. С каждым годом спина его болела все больше. Соседей почти не осталось, все бежали из деревни. Как-то днем в дверь постучали. Иван очень удивился. Уже давно к нему никто не заходит. Он открыл дверь и сделал шаг назад. «Саша». Перед ним стояла его жена. Только не такая, какую он ее помнил последний раз, а такая, какой она была, когда они помирились. На его жене была современная одежда, а на голове были солнечные очки. Иван ничего не понимал. Саша за ним пришла или все-таки это не Саша? Нет, это молодая женщина выше, да и волосы совсем другие. Иван испугался. «Кто вы?» «Вы Иван?» «Да». «Можно я войду? Нам поговорить нужно». Пока Иван стол к чаю накрывал, женщина рассматривала фотографии. Мама и папа. Отец со штангой знаменит был очень. Она много читала про него. Они сели за стол. Женщина хотела что-то сказать, но Иван ее опередил. Значит, Саша не врала, когда говорила, что у нее ребенок родился. А ведь ей никто не верил, и я в том числе. Догадались. Трудно не догадаться, ты копия своей мамы. Иван помолчал. Даже не знаю, что и говорить. Как называть тебя позволишь? Людмила посмотрела на этого старика, на его глаза полные слез, и понимала. Ей безумно его жалко. Как она и предполагала, как ей отец и сказал, скорее всего, никто даже не в курсе о ее существовании. Правду он ей рассказал сразу после смерти матери. Как-то не складывались у них отношения. С папой было легче, но потом, когда она все узнала, она благодарна была матери за то, что спуска ей не давала. За то, что учиться заставляла. За то, что теперь Людмила была полностью самостоятельным и независимым человеком. «Меня зовут Людмила. Если вам захочется, вы можете называть меня дочкой. Мне будет приятно». И тут старик заплакал. Опустился на колени перед Людой и стал рассказывать. Люда не выдержала, тоже заплакала и тоже опустилась на пол. Они долго так сидели. Люда спрашивала про маму, Иван про ее жизнь. Потом старик спохватился. «Да что ж мы расселись, пойдем я тебя матери-то покажу. Вот она обрадуется». Они вышли из дома и пошли. Люда совсем не понимала, куда они идут. Где мать? А когда увидела оградки, поняла, что опоздала. Они посидели на кладбище. Люда рассказывала все, что узнала от отца. Иван молчал, а потом сказал. «Это она от меня убегала, когда я накричал на нее. Любовь у меня очередная была. С женщиной яркой, городской. А мать, она ведь красивая очень была, но деревенская. Всю жизнь я жалел, что не сдержался тогда. Всю жизнь не верил, что Сашку машина сбила. А ведь как думал, я гулять буду, а Сашка меня верно дома ждать. Я-то герой, меня все знают, а она обычная деревенская девушка. А она не стала терпеть, собралась и ушла. Мне бы догнать, вернуть, но как же я же знаменитость. Не хватало, чтобы я бегал за ней. А потом решил, что она домой уехала. А когда вернулся, долго у нее прощения просил. Думал, не простит, но Саша добрая была. Ты как? Расскажи, как жила. Нормально жила. Семья у нас богатая, свой дом в столице. Мама строгая была, но не обижала. А папа любил меня очень. Мама искренне думала, что делает доброе дело, отбирая ребенка у деревенской девушки. Ведь они могли дать мне гораздо больше, чем деревня. Училась я сначала здесь, потом за границей. Сейчас управляю папиным бизнесом. Он вернулся домой.
Иван заметил машину, которая стояла за домом. Взглянул на дочку. «Останешься? Может, хоть на ночку, на денёк?» «Конечно, останусь, пап. Хорошо у вас здесь». Люда вздохнула полной грудью. «Ну, показывай, где у тебя кухня. Буду тебя столичными гостинцами кормить». Иван старался не отходить от дочери, как будто Саша рядом крутилась. Пока она что-то готовила, Иван приготовил столик на улице. Они с Сашей часто тут чай пили. Люда вышла. «Ой, а мы будем ужинать в саду? Как красиво-то!» Они долго сидели, пили чай, разговаривали, а потом Люда сказала: «Пап, ты завтра с утра собирайся, придётся тебе вернуться в столицу. Я тебя тут одного не оставлю». Иван заплакал. Совсем стар стал, чуть что в слёзы. «А как же мама, бабушки, дедушки?» «Пап, тут на машине 2 часа, будем приезжать часто. И дом твой подремонтируем, будет где внукам бегать». Иван смотрел на дочку удивленно. «Я и забыла, что ты не знаешь. У тебя 2 внука оболтуса. В 1 класс в этом году пошли». Люда рассмеялась, а Иван почувствовал, как слезы снова покатились по щекам.